Мы находились в Щитовой театре. Неожиданно затряслись окна, а во второй раз уже все взорвалось. Где была, там уже разгорание произошло. Почему они заживо там заняли. Схватили Мерочку и бежать оттуда. Выскочили на площадь, машины идут, никто не останавливается. Мы, Селинского, 92, мы же в подвале были своего подъезда потом 11 числа как уже начался сильный обстрел как в третьем подъезде балкон вывернула можно было квартиру смотреть и все мы собрались и уже бежали под обстрелом везде все горело и мы в драмтеатр вот мы 11 числа пришли в драмтеатр когда мы пришли там старшая сказала что где-то тысяча уже к вечеру было полторы тысячи людей и мы там пробыли от до взрыва до 16 числа с 11 по 16 где-то пол 10 раздался взрыв мы находились в щитовой театра это как, не в самом подвале я муж и еще соседи с нашего подъезда а невестка вот эта девочка, еще маленькая, два годика, находились на втором этаже в комнате. А сын на улице кушать для всего драмтеатра готовил. Но он там не один был, там их человек 6-7 было. И когда этот взрыв произошел, нас засыпало. Но мы с мужем вылезли, вот эти люди, которые были в щитовой. Соседка кричит, Ира, там дети на втором этаже. Мы как забегаем, а это комната не один. Третий этаж на них упал. Я начала кричать, когда смотрю, это лезет. В общем, вылезла она, еще соседская девочка. Я кричала, кричала, потом побежала вниз, говорю, соседка, где, ребята, иди за да что-то делать. От соседка побежала, прибегаю, говорит, Валерьевна, их нету. Я говорю, как нету? Ну нету, все, их нету. Я говорю, как нету? Я побежала туда, там на них три этажа упала. Сначала мы сидели возле окна, а Каролина, маленькая девочка, она сидела на горшке, а моя мама убиралась в доме. Потом неожиданно затряслись окна, а во второй раз уже все взорвалось. Моя подружка кричит, я Тишине вся. Потом, когда этот взрыв заканчивается, мы выбираемся. Когда я вытаскивала ногу, и немножко меня задело. Когда я вытаскивала ногу, я слышала, что Каролина отхаркивалась там. Ну, я вылезла, и когда мы спустились на первый этаж, я кричала: "Каролина!" Моя сестричка. мамочка папочка я вас больше никогда не увижу сестричка моя родная Полю. я бегала кричала кричала мужчина говорит женщина там там все я вернулась сюда где муж был с внучкой. кто-то сказал что там невестка ну, была там уже разгорание произошло почему они заживо там свалилась первая первая вот это вот что обрушило все три этажа вот они уже погибли там но Наша Каролина, Лерочка слышала, как Каролина еще 2,7 месяцев, как кряхтела там еще под завалами. И самолет все летал, летал И все летал, летал, летал самолет, летал. его не видно, но я его слышала. Я схватили Лерочку и бежать оттуда. Выскочили на площадь, машины идут, никто не останавливается. Для меня это была вечность. Я уже хотела, честно говорю, я хотела уже под колеса бросаться. Не знаю, нам Бог людей послал, остановились. Их три человека в машине было. Они люди с Мангуша. Они говорят, мы только до Мангуша. Я говорю, куда-нибудь. Я говорю, с этого мужа, ужаса. Я говорю, нам надо девочку спасать. Хоть одну. И мы от драмтеатра до Мангуша мы ехали 5,5 часов. 18 километров. Документы все, все сгорели, только у мужа паспорт. А так больше никаких документов. Девочки, уже опекунский совет, уже... Восстановили свидетельство о рождении. Мои все документы надо восстанавливать. И на квартиру там документы были. Потом соседка приходила туда в драмтеатр, которая с нами же была. Этой соседке муж тоже с моим сыном погиб. Он тоже там кушать готовил. Говорит, что уже запах трупный уже. Ну, Людей там говорит много под завалами. У нас еще, у меня еще один сын есть, старший Максим. Я тоже его судьбу не знаю, где он, что он. Он на Новоселовке с семьей жил. Но Сногомые звонили из Бердянска, сказали, что видели его. Ой, как оно? В Володарске какие-то склады. Я задал говорю, семью, он говорит, нет, одного видел, но ну, может, говорит, семья где-то. Все. Но мама, папа и сестры речка, они, видимо, на небе. Если бы они тебя видели, что бы ты им казалось сейчас? Они тебя видят и слышат. Они будут всю жизнь следить за тем, как ты будешь расти, как ты будешь жить. Что бы ты им хотела сказать сейчас? Чтобы они сейчас появились у меня перед глазами, и я их видела.